Я больше без тебя не могу. Просто не могу. Какого черта? Ты не можешь без меня? С каких это пор? Ты шестой месяц меня динамишь. Я пытался как угодно выдавить из тебя хотя бы подобие любви. Но ничего. Ноль внимания. Когда я приехал с вещами, ты на меня смотреть не могла. А теперь не можешь без меня? Уходи немедленно. Мейджор. Нет, уходи. Ясно? Скажи, почему мы не можем быть вместе? Ты зомби. Стала после ночи на озере. И вместо того, чтобы сказать правду, ты решила, что проще разбить мне сердце. Лучше, не проще. Я знаю, что бы ты сделал тогда. Ты в меня не веришь. Я в тебя верю больше всех на свете. Я хочу наладить отношения. Прости, бро. Не выйдет. Я должна тебя отпустить. Совсем. Навсегда. Я пошла на вечеринку по твоему совету. Я очнулась на берегу с жаждой мозгов. А дальше я уже вскрыла голову трупу. Как я должна была это объяснить? Как я могла стать твоей женой? Я превратилась в чудовище. Я была сбита с толку. Я была опасна. Я принимала каждое свое решение, чтобы защитить тебя от правды о том, какой я стала. Лив, я так больше не могу. В смысле? Я не могу прикидываться твоим другом. Я хочу большего. Чтобы мы снова были вместе. Мы можем хоть минуту быть честными друг с другом. В глубине души мы оба знаем, что ничего не выгорит. Прошу, скажи, что ты мне веришь. Я хочу тебе верить. Но есть и плюс в том, что я все забуду. Какой плюс? Ты снова покоришь мое сердце. Здорово вернуться домой.